Баба! Огонь! Огонь! Давай загорит Это... Нефтебаза горит. Нефтебаза горит один. Летит, летит, опять летит! Украинские вооруженные формирования продолжают э, фактически загонять Донец в каменный век. От ответственность за такие удары несут и гражданские, которые публикуют подобные материалы. Вот это школа. Какой целью сняли унитаз и новый не поставили? Шестая квартира. Унитаза нету. Унитаз не сняли, потому что он встроенный. Однако теперь развитие стратегической фабрики оказалось под угрозой, и люди могут остаться без рабочих мест. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі каналу Курбанова Лайф. І для нас, як ви бачите, абсолютно не принципово, Звідки бити нашого ворога, і звідки виходити на інформаційну арену для того, аби протистояти російським вкидам? Це друзі, як і завжди свіжий огляд російської антипропаганди. І тут, як і завжди, ми будемо інформацію використовувати як зброю проти нашого ворога і зброю для захисту нашого інформаційного простору. Допомагайте нам в цьому, не забувайте лишати свій лайк.

О, опять летит. Слышно. Вон он он. Вон он, он вон он, он. Летит, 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 летит. В аэропорт. Второе попадание. Трех, поехали? Да. Трех, поехали на... такой загорит. Нефтебаза горит. Нефтебаза горит один. Вон там второй. Мама родная. Летит, летит опять, летит. Ото особисто я не розумію, на що критикувати росіян, які фотографують воєнну техніку і викладають у загальний доступ в інтернет. Молодці, клас, продовжуйте, робіть це ви, друзі, нам допомагаєте. А особливо, коли пишете ще й геолокацію. Тут військовий звернувся якраз до таких мешканців Волгоградської області і каже: не фотографуйте. не Показуйте техніку на залізниці, бо потім прилітає дрон. Звісно, прилітає. Ми хочемо нагадати, що кожен воєнний об'єкт, кожен предмет воєнної техніки, все, що застосовується в підтримку СВОшників, є законною воєнною ціллю. як і воєнні різноманітні об'єкти, воєнно-промисловий комплекс і не тільки. Бо той, хто розпочав війну, має за це тягнути. Тож ми дякуємо всім, хто знімає нам відео, хто публікує фотографії. то делаете важную информацию. Вы, друзья, таким чином допомагаете нам спинити воєнну военную машину в Росії. На связи Шах. Хочу обратиться к жителям Волгоградской области после атаки беспилотников на электроподстанции в районе железной дороги. Вы должны понимать, выкладывая фото или видео с военной техникой и ее передвижениями или объектами, вы, возможно, неосознанно даете врагу точные координаты. Вот кто-то, не задумываясь, сфотографировал технику на железной дороге и выложил это в сеть. А теперь вы сами видите, к чему это привело. Не прошло и суток, и произошел удар. Вы реально думаете, это совпадение? Я говорю прямо, ответственность за такие удары несут и гражданские, которые публикуют подобные материалы. Прошу и требую, перестаньте сливать информацию. Вот так бывает. Сначала ты ненавидишь своих врагов. При тому, те, що вони вороги, ти придумуєш сам. Далі тим бажаєш всього найгіршого Україні життя в кам'яному віці, в темряві, в холоді, без води. Але цього не виходить. Не виходить окупувати, не виходить здолати, перемогти, вбити, знищити. Ми все відновлюємо і даємо здачі. Натомість ми бачимо, що певний бумеранг. Прилітає на тимчасово окуповані території. Це фактично я зараз переповідаю позицію такого собі покидька 13-го. Він був одним із СВОшних посіпак, які дуже раділи кожному удару по Україні. Він якраз дуже мріяв нас загнати в кам'яний вік. А тепер каже: Ой, а чому то в кам'яному віки оказався Донбас? Восток України абсолютно нікому не нужен. Он згніває, що ж такое случилось. Як же так произошло? По чому ж? А все очень просто. Тот, кто сияет ветер, обязательно будет поженаты бурю. Вооруженные силы Украины вновь атаковали Донецк, ударили по энергетическим объектам, попали в жилые дома. Есть прилеты в Куйбышевском районе, в Киевском районе Донецка. Город частично обесточен. Украинские вооруженные формирования продолжают фактически загонять Донецк в каменный век. Они закрыли северо... Донецкий канал перестала идти в город вода в городе водная блокада и сейчас еще устраивают энергетическую блокаду эти сволочи продолжают по факту э, воевать против мирного населения и нам как народу нужно э, не думать как бы о том что вот у нас света нет надо думать о том как победить. А далее будут кадры на которые совершенно вашко дивытесь и наможло вы без эмоций но снимает наш Север Донецк Майже повністю зруйнований одну велику руїну в будівлі. За три роки не встановили навіть скла і не полагодили дахи. Ціль квартали міста просто виглядає так, ніби бої там закінчилися тільки, тільки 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 вчора. Фактично, місто просто покинути і не потрібно самим загарбникам, але ж красиво вони завжди будуть розповідати на своїх пропагандистських телеканалах, як вони звільняли, як вони рятували, як захищали російськомовне населення. и к чему больше в Северодонецке не живет. Вот, вот эта школа. Трест Северодонецкий. Донецк фактически весь разрушен. Сівєродонецьк. перед Коледж. Колідж. большая. Вот но... Мешканка окупованого Рубіжного Луганської області показує, як насправді виглядає відновлення, яке за документами провели російські будівельники. Квартири розгромлені і, звісно, пограбовані. Пограбовані захисниками і освободителями. В них вкрадені котли, унітази, абсолютно випотрошені всі шафи на стінах. Цвіль за документами на це виділено мільярди Мільярди грошей, які просто розкрадаються в окупаційну адміністрацію. А чому би ні? Ну а чому би не забрати гроші в лоха? Вон руски щось виділяють, а ми не роздірібанім на себе. Війна потрібна росіянам як бізнес, тому що дозволяє наживатися на стражданнях мешканців України на окупованих територіях, які потім, нібито за документами, відновлюють, а насправді розграбовують останнє. 25-й год. Нахожусь лініна 43 три третій під'їзд. хочу показати вам наслідки. затоление квартир. Ну, это видно. Смотрите. Не буду заходить, потому что они... Ну, вот. ну тут нормально. стена последствия затопления прогресс даже не хочу комментировать. Ясно, тут воровали, но просто вот смотрите. Вот так топило людей. Так. В, этой, в третьей квартире Богдана Хмельницкого 67 унитаз не сняли, потому что он встроенный. Ну, то есть, это очень тяжелый, трудоемкий, как бы, вопрос. Ну, вот, и вот так жили люди. Красиво было все, все прилично. Ну, все. котел украли, котла мы не нашли. Квартира осталась без котла. Минвата ничего не вынесена. Угу. Мусор не вынесен. Угу. Писка нарушена. Повыгнула, удачи. Угу. Все в таком состоянии оставили. Так. квартира номер один короче, топила, как всегда это со второго этажа вот, все эти, плесени а эта плесень ну, вредит здоровью людей а ее очень тяжело вывести, ну вот, вот так сделали, смотрите ну тут, по-моему, дырок нет ну, все равно вот так сделают окна у нас красота трубы вот так у нас ставят все грязища везде котел на месте здесь но он а, р... а вот, да вот посмотрите первая квартира вот как люди приедут как будут жить он и дело в том что у нас у всех строителей вначале топят и потолок и потолочек вот, капитальный ремонт называется. А, и это же я котел, ну, сняла, не сняла. Вот этот не украли, потому что сказали, что это размороженный котел, поэтому он и никому не нужен. А обводку все сделали, тут это на котел, ну, сказали, не положено. Сняли тот котел, поставили батарея, а, и тут, скажите, пожалуйста, для чего, для какой целью сняли унитаз и новый не поставили? Но если вы не собирались ставить, вы на зачем снимали унитаз старый? Тут был унитаз. Посмотрите, вот гумна валяются. Скорее всего, толпицу. тут канализация забита. Ну, получается, они не меняли здесь канализацию, правильно? Ну, тут видите, как. Нет, я не имею в в пол. В а у нас подвалов нету, они никак не поменяют. Не, Не, ну можно поменять как-то трубы. Дыры там долбать. Ну, это ж капитальный ремонт. Это ж капитальный ремонт. Ну, по проекту у них ничего не получится В общем, а, так это самый главный вопрос. Все с чего начинается. Менять ми, капитальный ремонт, предполагается, Значит, нам должны были дыры, но ну, выдалбливать эти. Вам же приходили, как вы отказали. Хотели долбать, ну менять воду. Конечно. Ну, а почему здесь капитальный ремонт? Богдана Хмельницкого, 67, о котором нам постоянно Татарстан, ну и прокуратура говорит Татарстан, что они так сделали. Вот, вот это сданный ремонт. Посмотрим. двери тоже Так, двери у нас вставляются, посмотрите. Угу. А мы открываем. Это какая квартира номер? Ой, так. 4, 5, 6. Не, это, это второй подъезд. Шестая. Там четыре квартиры. Ну, четыре. А, шестая. 6, 6. 6. Все. Шестая. Вот. Шестая Смотри. квартира. Унитаза нету. Сданный дом. Унитаза нет. Сняли и все. Ну вот, ванна в таком состоянии. Трубы с ней Вот. Ну, и нету котла. И котла нет. А в других квартирах ставили котел? Нет, нет. Вот. Вот тут был котел. А, тут был котел. Они его сняли. Нет. Строители сняли. Очень что на Донеччині страдают не только люди. Без води страждає все і всі. Місяць тому, як кажуть місцеві, вони відчували, що підходять вже до краю. А все через те, що без води масово помирають вже і кури на птахофабриках. За 11 років русський мір так і не розв'язав проблему постачання води на захоплені регіони. Хоча вони ж завжди розповідали, як же погано сходу України не тільки в складі України, і що тільки з Росією цей регіон буде процвітати. Тепер ще й продовольча безпека Донбасу під загрозою. Росіянам головне просто ткнути свій триколор в українську територію, сказати, що це наше, помітити її, загидити. А далі буде вона жити чи помре їх абсолютно не цікавить. Продовольственная безопасность Донбасса под угрозой. Из-за дефицита осадков и осушения водохранилищ птицефабрики в Розовке урезали подачу воды. После этого на предприятии начали наблюдать частичное вымирание курицы. За год Розовская производит около 12 тысяч тонн мяса курицы. Сокращение поголовья может спровоцировать нехватку продукции. Мой коллега Александр Нарижный побывал на месте и узнал, какие альтернативы применяют, чтобы выйти из положения. Такая ситуация, которая сейчас сложилась у нас, это впервые за вот, наверное, всю историю существования этой фабрики. Дефицит воды затронул не только крупные агломерации республики, но и сферу сельского хозяйства. Розовская птицефабрика в Шахтерском муниципалитете производит до 12 тысяч тонн мяса в год. Это около 30% от всего объема курицы в регионе. Однако теперь развитие стратегической фабрики оказалось под угрозой. И люди могут остаться без рабочих мест. Месяц назад Месяц назад мы почувствовали уже то, что мы подошли к краю. Потребляемый объем нашей птицефабрики на сегодняшний день 40 кубов в час, то есть это почти 1000 кубов в сутки. Сейчас нас урезали до 14 кубов в час, поэтому вы понимаете, это одна треть от того почти объема, который нам необходим. И на этом, друзья, мы на все. А вы не забывайте нам лишать лайк. Для того аби допомагати поширювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику і роботу всієї команди youtube каналу Курбанова Лайф. Все, що вам для цього потрібно, це знайти наші реквізити в описі до цього відео або ставити спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!